Сильный кашель перед сном у ребенка – возможные причины. Сильный кашель перед сном у ребенка – возможные причины. Перед сном у ребенка нередко начинается кашель сухой или влажный. Дополнительные симптомы позволят установить причину его возникновения. Он может носить физиологический характер или быть проявлением инфекционного заболевания. Почему появился кашель и необходимо ли медикаментозное лечение, ответит врач после осмотра малыша. Ребенок кашляет в постели, кашель в лежачем положении. Нередко родители замечают, что ребенок кашляет перед сном и утром. В остальное время малыш здоров, у него отличное настроение и отменный аппетит. Кашель в положении лежа обычно связан с тем, что слизь скапливается в горле. Она застаивается, мешает крохе дышать. В результате рефлекторно начинается кашель. Слизь образуется как у детей, так и взрослых. При простудных инфекционных заболеваниях, физиологических процессах ее количество возрастает. Малыш не может ее проглотить, поэтому откашливается. Утром он меняет положение тела и прочищает дыхательные пути. Если в другое время кашель не беспокоит ребенка, то волноваться не стоит. Виды кашля. Частицы пыли, различные резкие запахи способны раздражать слизистую горла. Так появляется сухой кашель. Ребенок чувствует першение или не может подавить его другим способом. Физиологический насморк, смена положения тела обычно приводит к возникновению влажного кашля. После него наступает облегчение, отходит мокрота. Он не носит изнуряющий приступообразный характер, в отличие от непродуктивного сухого кашля. Почему кашель возникает перед сном? Если кроха начинает закашливаться, ложась в постель, стоит обратить внимание на обстановку в комнате, вещи, которые окружают ребенка. Постельное белье малыша. Необходимо, чтобы оно было шито из натуральных материалов, не способных вызвать раздражение и аллергию. То же касается пижамы, в которой кроха отправляется спать, стиральный порошок или кондиционер, особенно если во время стирки использовалась продукция ранее незнакомой марки, новые игрушки, появившиеся в последнее время у ребенка, в частности, те, которые он берет в свою постель, температура и влажность в помещении и посторонние запахи. Кашель перед сном может появляться как в результате аллергии, так и быть симптомом инфекционного заболевания, воспалительного процесса. В любом случае стоит проконсультироваться с педиатром. Бывает, что у детей развивается астма, при этом покашливание случается сначала в вечернее и ночное время. Обратите внимание, если у малыша аллергия, то кроме кашля появятся и другие симптомы. Обычно дети начинают чихать, их глаза краснеют, слезятся. Предпосылки развития кашля. Кашель перед сном у ребенка могут спровоцировать следующие факторы: духота в помещении, слишком сухой воздух. Особенно восприимчивы к таким условиям дети после болезни. Их слизистая остро реагирует на некомфортные условия в доме. Когда ребенок находится в комнате с низкой влажностью, его горло раздражается и он начинает кашлять, неприятно пахнущее белье или использование средств для стирки, на которые у малыша аллергия, заложенность носа, из-за чего крохе приходится дышать ртом, что даже при оптимальной влажности в комнате приводит к пересыханию слизистой, насморк, вызывающий скопление слизи на задней стенке горла. Неважно, носит он физиологический характер или является симптомом простудного заболевания, увеличение выделений приводит к рефлекторному покашливанию. В первом случае кашель лечить не нужно. Сопли появляются, когда малыш только приспосабливается к окружающей среде, проходят самостоятельно и не приводят к осложнениям. Если кроха заболел, наблюдаются и другие симптомы, например, повышается температура тела, пропадает аппетит, изменяется дыхание. Оно может стать прерывистым, появится одышка, будут слышны хрипы и посвистывания. Если ребенок продолжает кашлять в течение ночи, то стоит посетить врача, чтобы исключить коклюш. Инфекционное заболевание начинается именно тогда, как днем малыш может оставаться активным и подвижным, выглядеть совершенно здоровым. Здоровый и активный ребенок нужно исключить наличие у крапуза проблем с пищеварением. Если днем у крохи возникает изжога, а на ночь он переедает, то не исключено, что кашель – симптом желудочно-пищеводного рефлюкса. Как помочь при приступе кашля? Если ребенок закашлялся после того, как отправился спать, то нужно приподнять изголовье его кровати и дать малышу теплой воды. Не рекомендуют подкладывать под голову крохи большие подушки, нужно поместить свернутое полотенце под матрас. Голова должна находиться выше тела, чтобы слизь не задерживалась в горле.
Если приступ усиливается, у малыша не получается откашляться, то нужно поднять его, посадить или взять на руки, чтобы он находился в вертикальном положении. Необходимо открыть окно, запустив в комнату свежий воздух, наблюдая, чтобы малыша не продуло. Если крохе не становится лучше, он не может заснуть, пойти с ним в ванну, включив горячую воду. Влажный воздух поможет подавить приступ. Когда дома слишком жарко и душно, рекомендуется приобрести увлажнитель воздуха. При отсутствии такой возможности помогут наладить комфорт влажные пеленки, простыни. Их развешивают по комнате. Обратите внимание, облегчит состояние ребенка ингаляцией с физраствором. Их можно делать без назначения врача. Если у крохи ранее был ложный круп, то стоит запастись лекарствами, рекомендуемыми врачом. Не исключено, что отек может возникнуть вновь. При постоянном кашле у ребенка в вечернее время стоит исключить аллергию, дав малышу антигистаминный препарат в разрешенной дозировке. На всякий случай нужно заменить постельное белье, пижаму, отказаться от нового стирального порошка, если он был приобретен недавно. Чего нельзя делать? Во время приступа нельзя поддаваться панике. Родители должны взять себя в руки и сразу успокоить малыша, иначе его состояние может ухудшиться. Мама успокаивает малыша, если ребенок закашлялся, ложась в постель, не стоит его кутать, боясь, что он простудился. Даже если так, малыш должен находиться в прохладном помещении с высокой влажностью. Опасность представляет лишь сквозняки. Если ребенок перегреется, то риск развития осложнений только растет. Когда у крохи температура, нельзя делать массаж и любые разогревающие процедуры. Это касается растирания грудной клетки, пропаривания ног. Подобные мероприятия могут усугубить положение, даже народные средства необходимо согласовывать с врачом. Нельзя давать малышу препараты от кашля без назначения врача. На первое время достаточно увлажнять слизистые и обильно поить кроху. Если малышу становится хуже, нужно вызвать скорую помощь. Когда вызывать скорую помощь? Ребенку необходима срочная медицинская помощь. В следующих случаях появляется одышка, голос становится хриплым, сиплым, кроха судорожно хватает воздух, температура тела стремительно растет, на теле появились высыпания, унять приступ кашля, не получается кожа вокруг губ и носа стала бледной, приобрела синеватый оттенок, начинается рвота. Медлить с лечением нельзя, особенно если кроха не будет переставать кашлять в течение дня. Чем меньше ребенок, тем опаснее могут быть последствия. При появлении тревожных признаков изменений настроения ребенка, аппетита, его обычного поведения, нельзя откладывать визит к врачу. При вызове скорой помощи не стоит отказываться от госпитализации, если медицинский персонал настаивает на дополнительном обследовании. Мнение Комаровского. Детский доктор Комаровский считает, что родители залечивают детей, пытаясь устранить любой кашель. Они ищут причин, по которым тот возник, и дают без разбору лекарства, используя их по совету родственников и соседей. Зачастую, чтобы избавить малыша от кашля, нужно обеспечить ему комфортные условия дома и обильно поить, ежедневно делать влажную уборку в комнате крохи и проветривать. Нельзя лишать малыша свежего воздуха, тем более, если он болен. Не стоит забывать о прогулках. Бывать на улице полезно, если малыш хорошо себя чувствует и его температура тела в норме. Малыш на прогулке, если ребенок немного покашливает, когда ложится спать, это логично, если его голова и тело находятся на одном уровне. Иногда достаточно перевернуть кроху на другой бок, чтобы слизь стекла и не нарушала дыхание ребенка. Удобнее приподнять изголовье кровати. Обратите внимание, когда у ребенка поднимается температура, у него сильнейший кашель в течение дня, он плохо ест и спит, стоит сходить к врачу. Профилактика. Исключить покашливание ребенка перед сном помогут рекомендации ежедневно бывать с малышом на свежем воздухе. Лучше проводить на улице не менее 2 часов, следить за здоровым питанием и качеством сна крохи, что необходимо для поддержания защитных сил организма, создавать дома комфортные условия, а именно поддерживать температуру в районе 20-22 градусов, влажность не должна быть ниже 50%, на ночь проветривать комнату, каждый день избавляться от пыли. Лучше не держать дома ковры и обилие мягких игрушек, декоративных подушек, пледов. Количество пылесборников необходимо свести к минимуму, оградить малыша от неприятных запахов, в первую очередь табачного дыма покупать
Одежду и постельное белье из качественных и натуральных материалов, тщательно выбирать средства для стирки детских вещей, соблюдать питьевой режим. Ребенок пьет воду. Кашель у ребенка перед сном обычно не является симптомом серьезного заболевания. Достаточно предложить ему воды и закапать в нос физраствор, чтобы снять приступ. Карапузу необходим свежий, прохладный и влажный воздух, неважно, здоров он или недавно оправился от простуды. Комфортные условия и ежедневные прогулки снизят риск развития инфекционных заболеваний. Если у малыша появляются тревожные симптомы, кашель становится сильным, мучительным и не приносит облегчения, нужно обратиться к врачу. Видео